больше шуметь не будет. Я уже хочу эпические вещи приступить читать. Лучшие девчонки на танцполе. Безусловно, мне не надо было напиваться в этот дивный вечер и смотреть с ухмылкой дебила на ее лицо вино и свечу. Мне хотелось неги и покоя, но застолье было хуже пытки. Кто-то мне уверенной рукою подливал различные напитки. В общем, загрузился я по уши. Кто-то вдруг сказал: «Встряхнемся, что ли? Ожидают нас Умар и Ксюша в клубе «Мертвый Хрюша» на танцполе». Было мне уже недолюбимой. Мертвый Хрюша, значит, мертвый Хрюша. И огни Москвы помчались мимо, и звонили нам Умар и Ксюша. Я считал башкой ступеньки клуба и услышал: «Этот с вами, что ли?» Я пропил Умару «Шуба-дуба» и упал на Ксюшу на танцполе. Мне налили в кружку алкоголя и сказали: «Посиди, хороший». И друзей не стало на танцполе. Видимо, пошли вдыхать кокошу. Так вот в жизни, в общем, и бывает, я подумал. Все, брат, справедливо. Ты бросаешь, и тебя бросают, и не изменяет только пиво. Умываясь пьяными слезами, я хлебал из кружки поневоле и внезапно встретился глазами с самой классной тварью на танцполе. Ох ты, бляха-муха-цокотуха, жизнь моя, ты мне приснилась, что ли? Заморгал я и подергал ухо, направляясь к твари на танцполе. И хоть был давно я в пополаме и кричал обслуге: «Всех уволю», все же бойко я сучил ногами рядом с жгучей тварью на танцполе. «Будь моей, я это, друг Умара», — говорил я твари на танцполе. «Едем в Чебуреки, в Чебоксары, то есть на парижские гастроли». Танцевал и твист я, и в присядку, ча-ча-ча, и R&B с хип-хопом. Я зажег всю эту танцплощадку, каждый мне и наливал, и хлопал. «Это же актер из сериала, он известный, он пришел к Умару», — так меня красотка представляла, прежде чем в сортире дать мне жару. И хоть был я прям-таки в сосиску, мой хот-дог рванулся из неволи и порвал расслабленную киску самой лютой твари на танцполе. Ай, спасибо вам, Умар и Ксюха! Ай, спасибо, демон алкоголя! Променял любовь на потаскуху, наловил хламидии на танцполе. Мне теперь к любимой нет дороги, и над жизнью нет теперь контроля. Каждый день теперь мне топчут ноги лучшие девчонки на танцполе.